Судьбу уникального архитектурного комплекса усадьбы Храповицкого обсудили на коллегии Министерства культуры России. Речь шла о реставрации и передаче в ведение Владимира Суздальского музея-заповедника замка в Муромцеве. Владимирские музейщики убедительно презентовали проект на федеральном уровне. Все подробности в репортаже Веры Куликовой. Как вдохнуть вновь жизнь в усадьбу Храповицкого? Наконец, разговор о судьбе уникального архитектурного комплекса вышел за границы региона. Презентация проекта по сохранению усадьбы на коллегии Министерства культуры произвела сильные впечатления на специалистов. С предложением гендиректора Владимира Суздальского музея-заповедника передать, по сути, развалины некогда процветающего имения ведение музея поддержали практически все. Сейчас часть комплекса находится в госсобственности, частично муниципального образования и даже частично приватизирована. В каретном комплексе усадьбы сейчас проживает около 8 семей. Главное, чтобы министерство поддержало музей-заповедник в его желании забрать Муромцево в состав Владимира Суздальского музея. Первое, что надо сделать, провести консервацию и противоаварийные работы, а главное – установить охрану. Иначе даже оставшиеся разберут по кирпичику, говорит Светлана Мельникова. Присутствующий на этом совещании замглавы администрации сказал, что 2 недели назад рельсы металлические, поддерживающие балконную часть, были на своем месте. Позавчера он был в Муромцеве, они уже исчезли. Вы понимаете, на глазах идет очень активное разрушение. Около 8 миллиардов рублей потребуется на восстановление усадьбы. Сумма огромная, но ее можно было бы выделять поэтапно. Главное – уберечь памятник от исчезновения. В этом музей поддержала и госинспекция по охране объектов культурного наследия администрации области. Инспекция на 2014 год представила заявку Министерства культуры на 2,4 миллиона рублей по выделению этих финансовых средств на разработку проектной документации, проведение историко-культурной экспертизы для усадьбы Храповицкого. Замок в Муромцеве – редкая для России по своему архитектурному решению дворянская усадьба. Ее архитектором был Петр Бойцов. Великолепный дворцово-парковый ансамбль занимал территорию свыше 40 гектаров. Судьба имени Владимира Храповицкого на протяжении многих лет интересовала и нашу телерадиокомпанию. Первый фильм о проблемах усадьбы журналиста Андрея Филинова вышел еще в 1991-м. В числе защитников проекта он присутствовал и на заседании коллегии министерства. Я думаю, что дело восстановление этой уникальной для нашей средней полосы усадьбы сдвинется с мертвой точки. На совещании в Министерстве культуры прозвучала мысль, что если мы сегодня не решим эту проблему, завтра это имение просто исчезнет с лица земли. И что мы будем говорить нашим внукам? Накануне презентации появилась информация, что после долгих лет поисков в Германии найдено захоронение Владимира Храповицкого. Это добрый знак, верят владимирские музейщики. На заседании коллегии их поддержали директора крупных музеев страны, а также общественники, журналисты, представители администрации области. Теперь слово за министром культуры. Ответ должен последовать в ближайшие дни. Вера Куликова, Александр Чунаев. Вести, Владимир.